Приветствую вас, дорогие зрители, на вязальном канале «Творчество на спицах». Меня зовут Людмила Прижевская. Наверняка вы слышали про технику свинг, где основной принцип создания необычных, красивых и абсолютно не похожих одно на другое изделий – это укороченные ряды. Благодаря укороченным рядам рождаются волны, которые дают название этой технике. В переводе свинг – это покачивание, качение. Если использовать в работе секционно окрашенную пряжу, то эффект от этого способа еще больше усиливается. Я углубленно не изучала данную технику, поняла логику способа, и по своим представлениям у меня было связано одно изделие. Вязала его из Лизе Ангора Реал 40 батик и однотонной темно-синей пряжи. Вязала платочной вязкой, и вторую модель, которую я хочу повторить практически без изменений, также буду вязать платочной вязкой. Только вязать буду из полухлопковой пряжи Alize Cotton Gold батик. Здесь 330 метров в 100 граммах, 55% хлопок, 45% полиакрил. Цвет у меня 41-48. Также буду использовать однотонную в качестве дополнительной пряжи, тоже Alize Cotton Gold, цвет 493. Еще есть задумка применить пайетки, но точно еще не решила, стоит это делать или нет. Расскажу о расчетах, которые я произвела для своей модели. Исследуя моей логике расчетов, вы сможете изменить параметры под свой размер и плотность вязания. Исходными данными является плотность, измеренная по связанному образцу. Образец я вязала на спицах 4 мм, но изделие планирую вязать на спицах 3,75. Немножечко поплотнее, чтобы получилось. Плотность моего вязания 16,5 петель и 23 ряда в квадрате 10 на 10. И параметры модели, которую я планирую получить, это 58 сантиметров ширина джемпера и 64 высота, без учета резинки до точки начала плечевого скоса. Буду вязать отдельно переднюю и заднюю деталь, потому что вяжется свинг, как правило, обратно поворотным вязанием. И, увы, конечно, будут боковые швы. Хотя, когда я вязала первую модель, я умудрилась связать рукава по кругу, выдумывая что-то по ходу работы. Но сейчас про рукава пока нет никакой идеи, подумаю о них позже. Высчитала, что каждая деталь у меня будет состоять из 96 петель. И высота будет равна 158 рядам. Рисунок свинга в моей модели совсем несложный. В результате должен получиться правильный геометрический узор. Первой деталью буду вязать деталь спинки. Но и перед буду также вязать на 96 петлях, плюс 2 кромочные, которые обязательно присутствуют в поворотном вязании, и в расчетах я их не учитываю. 96 петель я распределила по такому принципу. 15 петель с каждой стороны детали, где вязание будет идти всегда прямо. Далее участки под 30 петель. На этих участках будут происходить развороты в укороченных рядах. И в центре вязания 6 петель.
Здесь тоже вязание всегда будет идти по прямой. Я знаю, что в способе свинг есть свои специфические термины, обозначающие элементы вязания. Есть мелодии, паузы, но я буду пользоваться своими ассоциативно понятными мне определениями. Так вот, вот эти точки я буду называть чекпоинты. Это у меня будет первый чекпоинт, это будет второй чекпоинт. Каждый элемент, связанный из основной пряжи, буду называть фрагментами. Всего в детали спинки будет 8 фрагментов. Шаг вязания в моей модели. Я взяла 3 петли. Это значит, что при вязании укороченных рядов я буду разворачивать вязание, не доходя до предыдущего разворота 3 петли или провязав на 3 петли больше. Рассмотрим ход работы. Провязав необходимую высоту резинки из отделочной пряжи, вяжу первый фрагмент. Основной пряжей вяжу лицевой ряд от начала до конца детали. Разворачиваюсь и вяжу укороченный ряд до первого чекпоинта. Разворачиваюсь и вяжу снова до конца ряда. И последующие ряды я вяжу, не доходя до предыдущего разворота, 3 петли. Буду разворачивать, вязать укороченные ряды до тех пор, пока не дойду до 15 петель, где всегда идет прямое вязание. Развороты буду выполнять, оборачивая петлю немецким способом. После того, как на левой спице осталось только 15 петель, я разворачиваюсь и возвращаюсь на базу. База – это правый край вязания. И каждый фрагмент будет начинаться именно отсюда. Таким образом, у меня будет провязано 24 ряда или 12 гребней платочной вязки. Это самое обязательное условие. В каждом фрагменте должно быть провязано одинаковое количество рядов. Дальше вяжу разделительную отделочную полосу. Каждая отделочная полоса будет состоять из 6 рядов. Первые 2 ряда коричневой пряжей, потом 2 ряда с пайетками, либо основной пряжей, либо вы захотите использовать другую однотонную контрастную пряжу. И последние 2 ряда опять коричневая пряжа. Далее перехожу к вязанию второго фрагмента. Основной пряжей вяжу до первого чекпоинта. Разворачиваюсь и вяжу, не доходя до конца вязания, 15 петель. Разворачиваюсь и вяжу укороченные ряды по лицевой стороне на 3 петли больше после предыдущего разворота, а по изнаночной стороне не доходя 3 петли до предыдущего разворота. Последний разворот получится, когда на левой спице будет 15 петель. И тогда последний ряд я провязываю полностью до конца детали и возвращаюсь на базу. Также должно быть провязано 24 ряда платочной вязки. И далее снова вяжу отделочную разделительную полосу, также состоящую из 6 рядов. Приступаю к вязанию третьего фрагмента основной пряжи. Этот фрагмент будет двойной, и состоять он будет из 48 рядов.
Начинается он с 15, провязывания 15 петель. Разворачиваемся. В следующий раз в лицевом ряду я провязываю 18 петель. И так далее, увеличивая в каждом ряду на 3 петли. Последний разворот у меня будет на втором чекпоинте. После этого я возвращаюсь и провязываю целый ряд обратно поворотный по лицевой и по изнаночной стороне. И на этом этапе у меня будет провязано 24 ряда. Далее следует вторая часть этого фрагмента. Начинается она опять же с целого ряда. То есть в этом месте будет провязано 4 ровных ряда основной пряжей. И дальше буду вязать, не доходя, первый разворот я сделаю на втором чекпоинте. И далее буду, не доходя до предыдущего разворота, делать укороченные ряды на 3 петли меньше. До тех пор, пока на правой спице не останется 15 петель. В этом фрагменте должно быть провязано 48 рядов. И снова вяжу разделительную полосу из 6 рядов. Ну, и так далее. В четвертый фрагмент будет начинаться с лицевого целого ряда. В изнаночном ряду разворачиваться буду на втором чекпоинте. Лицевой ряд буду вязать, не доходя 15 петель до края. И каждый следующий ряд у меня будет в лицевом ряду не доходить 3 петли до предыдущего разворота, а в изнаночном ряду увеличивать на 3 петли, разворачиваться после предыдущего разворота. В последнем ряду возвращаюсь на базу. Четвертый фрагмент состоит из 24 рядов. И так далее. Я думаю, принцип логически понятен. Пятый фрагмент двойной, начинается с целого лицевого ряда, и потом изнаночный ряд из 15 петель, и так далее с увеличением количества петель. В последнем ряду я возвращаюсь на базу, но тут же начинаю опять вязать целый ряд. И теперь с уменьшением петель. Провязав последний 8-й фрагмент, я основной пряжей выровню полотно по такому же принципу и начну вывязывать углубление выреза горловины по спинке. Оно делается абсолютно идентично, как я делаю в любых джемперах. Вырез горловины содержит 34 петли. Каждый плечевой скос содержит 31 петлю. И скос на плечевом шве буду вязать тоже укороченными рядами с шагом 3 петли. Для вязания
передней детали есть выбор из двух вариантов. Первый вариант – это связать аналогичную деталь и не заморачиваться, что в боковых швах будут идти нестыковки рисунка. Или связать зеркальную деталь, чтобы в боковых швах сошлись все разделительные полосы. Конечно, цвет фрагментов все равно совместить вряд ли получится. Пряжа секционная. И мне даже нравится то, что перед и спинка будут отличаться по расположению цветовых элементов. Хотя можно заморочиться и подогнать окрашенные секции, тут уж кому как нравится. По возможности буду снимать видео на этапах работы. Возможно, появятся какие-то нюансы, про которые нужно будет рассказать и показать. Первый фрагмент вязания готов. В соответствии с моими расчетами, два маркера обозначают чекпоинты. Справа и слева от них по 45 петель. Между ними 6 петель. Связанный фрагмент состоит из 24 рядов. Это 12 гребней платочной вязки. 15 петель слева связаны на всю высоту фрагмента. Если вы решите вязать такое изделие, то будьте готовы к тому, что оторваться от процесса просто невозможно. Это какая-то магическая сила. Даже жаккард так не затягивает в работу, как свинг. Вяжешь и ждешь, как же дальше пойдет изменение цвета секционной пряжи. Хочется все время любоваться тем, что получается. Как видите, все-таки решила применить пайетки в своей разделительной полосе. Ну, думаю, что они здесь к месту. Во втором фрагменте провязала также 24 ряда. И последний ряд довязала до конца детали и вернулась на базу. Третий фрагмент двойной. Содержит 48 рядов или 24 гребня платочной вязки. Начинается он с 15 петель и, прибавляя в каждом следующем укороченном ряду по 3 петли, довязала до второго чекпоинта. И следующий ряд провязала полностью от начала до конца детали. И на этот момент было связано 24 ряда. Дальше опять связала полный обратно-поворотный ряд. И начиная опять со второго чекпоинта, пошла вязать укороченные ряды на 3 петли меньше в
каждом следующем ряду. И последний ряд состоял из 15 петель. Дальше, как всегда, разделительная полоса из 6 рядов. Четвертый фрагмент начинается с провязывания полного ряда от начала до конца детали. Разворачиваюсь, вяжу изнаночный ряд до второго чекпоинта. Разворачиваюсь, вяжу лицевой ряд, не довязывая 15 петель до конца детали. И вяжу укороченные ряды, в каждом изнаночном ряду добавляя 3 петли, а в каждом лицевом ряду не довязывая 3 петли до предыдущего разворота. Всего обязательно, как всегда, должно быть провязано 24 ряда. Советую в изделиях платочной вязкой вязать вот такой красивый узелковый край. Кто не знает, как он вяжется, я сейчас покажу. Последнюю петельку в каждом ряду провязываю лицевой. Переворачивая вязание, рабочую ниточку завожу назад, снимая кромочную петлю. Еще заметила, что провязывать в изнаночных рядах петлю, которая будет служить разворотом, лучше изнаночной. Так она будет более незаметна в вязании. Пятый фрагмент начала вязать с лицевого ряда от начала до конца детали. В изнаночном ряду провязала 15 петель. И в каждом изнаночном ряду буду провязывать на 3 петли больше, пока не провяжу до первого чекпоинта. В последнем ряду возвращаюсь на базу и буду вязать фрагмент аналогично первому фрагменту детали. Провязав пятый фрагмент, дальше вязала шестой аналогично второму, седьмой аналогично третьему и восьмой аналогично четвертому. В девятом фрагменте выровняла полотно, и, в принципе, вязание свинг закончено. Останется только вязание укороченных рядов для вывязывания плечевых скосов. Я остановилась, не довязав последний изнаночный ряд, потому что в этом изнаночном ряду начну вязать укороченный ряд для правого плечевого скоса. Я выделила маркерами 34 петли горловины, и на каждое плечико осталось по 31 петле. Скосы буду формировать, не довязывая в каждом втором ряду
по 3 петли до предыдущего разворота. При этом будет связано 20 рядов, и в последнем ряду останется провязать 4 петли. Когда будет провязано 12 рядов и останется провязать 8 рядов, начну вывязывать вырез горловины по спинке. Для этого закрою центральные 20 петель и далее продолжу вязание сначала для левого плечика, потом для правого, закрывая петли горловины согласно схеме. Петли на плечевых скосах оставлю открытыми, чтобы, когда будет готова вторая деталь, сшить их методом 3 спиц. Деталь спинки готова. Вяжу деталь переда в зеркальном исполнении. Составляющие фрагменты выполняются аналогично детали спинки. Также 15 петель по краям, в которых вязание идет прямо, 30 петель, где идут развороты в укороченных рядах, и по центру 6 петель, где тоже всегда прямое вязание. Также каждый фрагмент состоит из 24 рядов, двойной фрагмент из 48 рядов. Отличием, кроме зеркального исполнения, является количество разделительных полос. Здесь на одну полосу меньше. Если на спинке у меня 8 разделительных полос, то здесь 7. И провязав последнюю разделительную полосу, я приступила к вязанию укороченных рядов для выравнивания полотна. Провязав 12 рядов, пора приступать к вывязыванию выреза горловина. Я отделила 34 петли выреза горловины голубыми маркерами и розовыми маркерами выделила центральные 10 петель, где прямолинейное закрытие для выреза горловины будет. И в следующем ряду я закрываю эти 10 петель и буду вязать отдельно левое плечико. Продолжая делать укороченные ряды для выравнивания полотна, пока не дойду до 15 прямо связанных петель. Закрывать петли на горловине я буду согласно схеме. Плечевой скос левого плечика начинала делать, когда после разделительной полосы было провязано 8 рядов. И выполняла его аналогично детали спинки с шагом 3 петли. На правом плечике скос начну делать, когда после разделительной полосы будет провязано 30 рядов. Хочется сказать про обработку горловины. С первого взгляда здесь нет ничего особенного. Обычная обработка, резинка 1 на 1, но есть один нюанс. Вырез получился довольно глубокий. В принципе, мне и хотелось иметь на джемпере открытую горловину. И чтобы не стянуть вырез обработкой,
я набрала довольно много петель по краю горловины. 134 петли. Провязала 9 рядов резинкой 1 на 1. Спицы использовала 2,75. Закрыть резинку, чтобы она не превратилась в рюшу и не стала фалдить, решила следующим образом. Сначала провязала один ряд, уменьшив петли вдвое. Провязывала лицевую и изнаночную вместе лицевой. А потом в следующем ряду закрыла через протяжку, провязывая изнаночные петли. Это помогло сделать край горловины жестким и сдерживающим резинку. Иногда для такого эффекта я делаю закрытие иглой, как имитация фабричного края. Но на хлопковой пряже я заметила, что закрытие иглой обычно получается неэластичным, и если растягивается, то уже не возвращается обратно, и получаются такие фалды. Но мой способ тоже можно применять, когда набрано хорошее, большое количество петель на обвязку. Для вязания рукава произвела расчет количества петель и рядов требуемой ширины и длины детали. Ширина в районе проймы 40 сантиметров. Это 66 петель согласно моей плотности. Длина рукава от верхней точки проймы 45 сантиметров. Это 118 рядов. Внизу у меня будет 56 петель. И 10 петель я прибавлю по 5 петель с каждой стороны. В качестве узора свинг на рукавах буду вывязывать укороченные ряды таким образом, чтобы разделительные линии получились с таким рисунком. Шаг в укороченных рядах по-прежнему будет 3 петли, а по высоте фрагмент будет равен 20 рядам и двойной фрагмент 40 рядам. Разделительные полосы аналогичны корпусу, 6 рядов. Таким образом, в центре, где будут происходить развороты укороченных рядов, я выделяю 24 петли. По краям остается 16 петель, где вязание всегда будет идти по прямой, и 2 кромочные петли. То есть процесс вязания начнется, как всегда, с правого края детали. Первый ряд провязывается полностью. В изнаночном буду разворачиваться на своем втором чекпоинте. И так далее буду вязать укороченные ряды, не доходя до предыдущего разворота, 3 петли. До тех пор, пока на спице, левой спице не останется 16 петель. И буду возвращаться на базу. То есть аналогично все, как вязала в корпусе детали. В рукавах обязательно нужно сделать окат рукава. Сколько рядов будет содержать окат рукава, определю таким способом.
Это самый простой метод определения высоты оката рукава. Ширина рукава у меня 20 сантиметров. Я продлеваю линию плечевого скоса. И на нее провожу перпендикуляр от нижней точки проймы рукава. Расстояние от начала плечевого скоса до проведенного перпендикуляра, и будет высота оката рукава. У меня это где-то получается 9 сантиметров. В рядах это около 20 рядов или 10 обратно-поворотных рядов, в каждом из которых я буду закрывать петли с одинаковым шагом. На рукаве у меня 66 петель, половина это 33 петли. Буду в каждом ряду закрывать по 3 петли с каждой стороны рукава. По 3 петли буду делать укороченные ряды, не доходить по 3 петли, вернее не укороченные ряды, а буду именно закрывать эти петли. Край рукава у меня будет с закрытыми петлями. И в последнем ряду одновременно закрою оставшиеся центральные 6 петель. Рукава связала по первоначальному плану. Единственное, что верх оката закрыла не 6 петель, а когда на спицах осталось 12 петель. Второй рукав связала в зеркальном отражении. На манжет набирала 48 петель, спицы использовала 2,5, плюс 2 кромочные, и вязала резинкой 1 на 1 12 рядов. Перешла на рабочие спицы 3,75 и в первом ряду равномерно добавила 8 петель. Осталось сшить все детали, провести ВТО и оценить, что же у меня получилось. По всем деталям я сделаю эскизы для более удобного пользования моей информацией. Эскизы будут находиться в телеграм-канале, куда я вас приглашаю, чтобы делиться не только информацией по готовым работам, но и связанными вами изделиями по моим описаниям, по моим инструкциям или просто по вдохновению от моих моделей. Модель получила название «Дюна». После ВТО произошло вытягивание изделия по длине. Это, конечно, предсказуемо было для полотна, связанного платочной вязкой. Но в корпусе это не помешало общей концепции модели, которая так и предполагалась быть связанной в стиле оверсайз. На рукавах по длине видно, что они длиннее, чем требуется. Но для теплого времени года я
Очень люблю носить вещи, подергивая рукава к локтю. А могу и подарить сестре, которая выше ростом, и длина рукавов ей будет идеально. Расход на модель составил 250 грамм основной пряжи, 84 грамма дополнительной и 34 грамма пряжи с пайетками. Кто досмотрел это видео до конца, попрошу вас оставить в комментариях смайлик, чтобы знать, стоит ли мне продолжать заниматься съемкой своих вязальных процессов. Ну и, конечно, мне будет интересно узнать, понравилась ли вам такая модель джемпера, вдохновились ли вы связать что-нибудь, используя технику свинг, а может быть, уже давно владеете этой техникой. Тогда буду рада, если поделитесь своими работами в телеграм-канале. Я прощаюсь с вами. До новых процессов!